Так, ну что ж, всем привет, дорогие друзья. Мы продолжаем проходить модификацию Stalker Ветер времени в версии 1.3. Итак, в конце четвертой части я остановился на том, что все-таки забрал все оружие, смог это оружие распродать из бункера ученых, с той кучки, которую я усиленно собирал. Вот. Ну и, собственно, сейчас продолжаем смотреть, осматривать тайники, точнее. Так, ну давай. Заходи, не бойся. Так, Выходи, не плачь. давайте сейчас купим патрончиков у него дополнительно. Так, ага. Так, скинем, значит, лишние сталкерские коктейли. Мир со страхом смотрит на расползающуюся заразу зоны. Вступи в долг. Помоги мирным людям. Свободные сталкеры, ветераны и охотники. Вливайтесь в ряды долга. Защитить мир от заразы зоны – наша общая цель и задача. Парочку оставим, хватит нам. Иди своей дорогой, сталкер. Так. Так, ну что ж, отправляемся в Рыжий лес. Именно там я видел тайников в своей карте, в ПДА. Ну что ж, сейчас мы их оберем и, соответственно, пойдем, вернемся вот сюда, именно на локацию Янтарь, потому что здесь тайников, наверное, штук 10 или 12 даже. Надо будет потом тоже все это обобрать. Здесь присутствует контролер, оказывается, у нас, да? Ну что ж. Сейчас-то, зараза. Вот он где. Так, ну вот забираем контролера. Забираем у него лапу. Так, идем вот сюда. О. Вот он, тайничок. Так, ну и сейчас выдвигаемся в направлении жилища лесника, потому что именно там я видел 3 тайника оставшихся.
Так, один находится вот здесь, тайничок, 15 патронов на СВД, а второй вот в этой могиле. Так, тут у нас пистолет еще один, тут всякие весы. Так, ну что ж, и остался последний тайник. Расположен он вот в этом Запорожце, куда я сейчас бегу, совсем рядом с жилищем лесника. Ага, 2 антирада и 60 патронов на калаш. Ну, что ж, отнюдь неплохо. Случайным гость. Так, ну что, значит, давайте, наверное, да, скинем лишку. Вот одну медузу можно продать. Так, ну что ж, у тебя по патронам 60 штук, да, будем брать. Не забывай старика. Так, ну что ж, выдвигаемся, как я и говорил ранее, на янтарь, где нас ожидает куча тайников. Так, ну и, пожалуй, начнем с самого крайнего тайника. Ага. Так, а вылезти здесь не так просто, да? Ага. Так, вот тут у нас оказались сталкеры. Ну давайте с ними Привет, брат. поторгуем. Так, сколько у тебя тут? 1600. Ну давай. Так, а у тебя сколько денег? Так, ну вот теперь можно тебе скинуть патрончики. Так, ну ладно. Пожалуй, все. Спасибо, ребят. Ну, привет.
Давайте его так завалим с ножа. Так, ну что ж. Солдат этих конченых. Ой, хотел разрядить и выбросил. Так, ну что ж, идем дальше. Ну вот, пожалуй, последний тайник. Так, давайте проверим. Да, все, янтарь полностью осмотрен. Тайники все обобраны. Ну, давайте подойдем вот к этим сталкерам. Не в настроении я Ха. нынче трепаться. Не настроение. Ну давай тогда с тобой. Так, 1600, да, у тебя 49. Ну вот, в принципе неплохо. Ну что ж, возвращаемся сейчас обратно до завод Росток. Так, а что у меня тут лишнего там? Ну да, давайте еще, наверное, поторгуем. Так, чтобы не тащить эту хрень с собой. Так, вот это можно продать будет. Так, ну, пожалуй, и все. Ну что ж, 208 тысяч у меня. Совсем немножко осталось до покупки апгрейда экзоскелета. Так, ну тем временем давайте, наверное, я сейчас скину лишние аптечки в свой ящик в штабе долга. Иди своей дорогой, Стак.
давайте вот это вот скинем. Вот эти два арта. Так, ну и, собственно, остальное, наверное, мы продадим. Время дорого. Рассказывай. А, Так, давайте апгрейдимся. Починимся. бай! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Откуда ты взялся? Сволочь такая. Хо-хо. Скотина. Так, ну что ж, давайте, наверное, сходим сейчас к Зобу. Продадим ему излишек патронов. Есть хабар. Пойдет базар. Так. Делаем вот так вот. Так, продаем. Ну, давайте купим у него 120 патронов заодно. Так, ну вот, в принципе, я думаю, на сегодня, наверное, я закончу, потому что у меня тут образовались кое-какие дела. Мне надо часика на 2 будет отъехать. Вот. Ну и, соответственно, когда я приеду обратно, я продолжу дальше снимать прохождение. Значит, дальше будем с вами выполнять задания бармена, значит, копить, соответственно, деньги. Ну и будем открывать проход на локацию армейские склады, чтобы можно было, соответственно, потом закупить экзоскелет, потом его апгрейдить и так далее. Ну, в общем, всем спасибо за внимание. Через 2 часа буду и, соответственно, продолжу записывать.